В общем, несу я к позиции еду и слышу такой свист противный. Главное вовремя занять позицию. Правильно, нужно падать просто на землю. У меня здесь сейчас земля ровная, приходится просто лежать в минимальной канавке от машин. Я заметил, как у меня выработался этот механизм, когда, ты понимаешь, что снаряд может прилететь к тебе, как резко ты падаешь. Вот так вот я лежу сейчас. Вот все мои вещи, автомат, нагрузили меня знатно, конечно. В общем, не бойтесь испачкаться.